полковник, подставки истребительный противотанковый артиллерии. Прошел я боевой путь хороший. В этом году исполняется 70 лет битвы на Курской, Курской битвы. Я участник этой битвы. В этом году, в июле месяце, 70, я окончил. Первая Ленинградская, Ордена Ленина, краснознаменная, Орденом, и Великого Октября училище. И было отправлено в Афро-РКК. А Вы Ну, РКК. Рабочая, крестьянская, Красная Армия. Знать, что будет потом. или хотя бы разбираться в том, что есть сейчас, надо знать то, что было. Недавно, дальше и еще дальше. Стояли Действительно, полки стояли люди, которые отдают свою жизнь. 40 человек выдержали атаку 44 танков, 40 из них они спалили, и из этих 40 стало живых только 14. Но они не пропустили, так как и немецкая. Идет обработка переднего края. Как потом американцы воевали во Вьетнам. Площадями. Они у них сажали на но площадями. И наши зенитные орудия. Если ты дал зал, Избил, допустим, там один или два бомбардировщика успел. Вот дивизион дает зал. Но именно зал. Не каждый отдельно все оружие, а зал. То есть тебе первый, второй, третий, пятый, седьмой, восьмой, десятый самолет. Как, как они там идут? Только самолет, кто из вас точнее это будет потом. Дал если ты за 45 секунд не сменил мою позицию, то простите меня, домой пойдет похорон. У американцев они боятся, конечно, это не немцы. Это хорошо показали бои в орденах. Когда по ним дали, да, дали, они так текали, что, извините нас, немцы дали, и они так текали, что не знали, куда бежать. Это не немцы. Мощнейшая армия. Когда немцев немцы выставляет дуракам, дуракам показывает этих там придурков. Это дисциплинированная, высокодисциплинированная армия. Я подчеркиваю, высокодисциплинированная армия. Хотя в некоторой степени это хуже, чем у нас. У нас, все-таки была инициатива. А там дисциплина... А в кости боев на Курской зоне 네. уже под конец 1944 года мы получили Т-34, модернизированный, когда пушка 85-миллиметровая. И если эта 76-миллиметровая пушка тигра могла уничтожить только состояние в 600-500 метров, то тигр уничтожал наш там, с расстояния 2 километра. Есть разница? Это я вам про Курскую Дугу говорю. А там, уже на Курской Дуге были тигры. Там, там стоил вот такой вот, о, фесовская аппаратура, если где-то сверкнуло, он увидел, так и нет. Ну что ж, один из команд еще. Перед Прохоровым догадался. Балка, танки спускаются, все там бывает. Армия. 300 танков пошли. Армия спускается пускается бард и поднимается, и показывает немцам, что брюхо. Ну, когда танк уходит, он же показывает брюхо, да? Ну, и все, всего лишь пять танков немецких и всю армию. Подумаешь, там танков, это да? немцы. 30 человек, это водители, 30 человек командиров танка, 30 человек там вот танк, вот, это вот, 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 вот. кино показывает, что вынуждены были армию снять с другого направления, а танк, вот, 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 зачастую, пустите, да? Прохоров, там то означало, и пустить ее. Да? Прохоры там действительно был бой вот. А мне, когда бой закончился, пошли мы, мы вперед. Ну, говорит, как, когда человек полон горел. после 5 часов утра. А потом пошли вот это. Сколько там, кого я знаю, сколько. Всего. Ну, когда ну, вырисовывают, ну, село, Ну, я 50, 100, 150, 200. Вы, когда видите село, вы не знаете, сколько нам хат, попробуй посчитать. Вот идет такая туча там. Сначала туча самолета, потом туча там. В направлении Орловского, то есть в северном направлении. Там немцы подпитывали 100 метров на 18, не больше, 15-18 метров. У нас, на нашем направлении, обаяли и Солнце. это южное, южное, так, если, Баян и Солнцево. остановили в результате вот этих дисперсионных ударов, тем более, что когда бросили нашу, наша первая танковая Это был полный сюрприз, потому что армию танковую, нашу первую танковую армию, перебросили ночью, перебрасывали, выгружались, в лес ховались и вот эти следы танковые все это Θέλει το κρέα.